Посмотрите, вот он без страховки идет. Чуть правее наклон, упадет, пропадет, чуть левее наклон. Все равно не спасти, но спокойно ему остается пройти всего 2/4 пути. Он смеялся над славою бренной, но хотел быть только первым. Какого попробую кровь не попробовали над ареной. Он по нервам, нам по нервам шел под барабанную дробь.